Уважаемый Арсений Петрович, уважаемые члены правительства, Васильевич, мы понимаем, что вам приходится, к сожалению, жить в тяжелых условиях десанта, тотального десанта-профессионала, включая Вонтарева. Но тем не менее, мы хотели бы услышать все-таки, что минимальная заработная плата и прожиточный минимум будут подниматься не в декабре, а хотя бы в первом квартале. Вы всегда говорили об этом честно, скажите и сейчас. А просьба такая. Первый раз в истории Украины мне звонили работники Министерства экономики и Министерства финансов среднего звена и говорили о том, что это первый раз Министерство здравоохранения спускает бюджет, который будет называться бюджетом геноцида с точки зрения здравоохранения. Я прошу вас, чтобы вы организовали и провели совещание не только с участием представителей коалиции, но и с участием представителей не входящих в коалиции, нашей фракции «Воля народа», Фракция экономического экономическое развитие по двум ключевым вопросам: Министерство здравоохранения, Министерство образования и финансирования. Спасибо.